Приветствую всех на канале «Жизнь женщин». Давайте поговорим о том, почему многие женщины в солидном возрасте перестают заботиться о себе. Причем делают это с чистой совестью и благими намерениями. Так стоит ли женщине после 60 делать маникюр? Мы уже обсуждали пожилых европейских дамочек, которые, несмотря на зрелый возраст, стараются выглядеть красиво. Они следят за своей внешностью и просто наслаждаются жизнью. Они доказывают, что красивая женщина в 60 лет и старше – это реальность. Нужно только очень любить себя. Конечно, многие возразят, мол, денег не хватает, пенсии мизерные, но, уверяю вас, сделать питательные ванночки для укрепления и роста ногтей, нанести увлажняющий крем на руки, затем обработать кутикулу и нанести лак можно и в домашних условиях. При этом затрат особых не потребуется. А ведь чистые и здоровые ногти и ухоженные руки придают женщине благородный вид. Недавно, гуляя по городскому парку, заметила группу ворчащих женщин, которые сидели и явно обсуждали всех прохожих. Так как я пошла насладиться летней природой, села на лавочку недалеко от них, там как раз было красиво и солнечно, и спустя пару минут услышала упрекающие слова. Для чего эти старухи делают маникюр? Думают, их что-то спасет? Свои 20 лет уже не вернешь. Сразу поняла, что речь идет про меня, потому что они несколько раз косо посматривали в мою сторону, а потом начали обсуждать мой свежий бордовый маникюр, который нельзя было не заметить. Они сидели и яро обсуждали, как это неприлично. Вы понимаете, быть ухоженной и красивой, несмотря на возраст, в их понимании неприлично. Этим женщинам было около 65, примерно одного возраста. Они сидели, смотрели на свои неухоженные и натруженные руки и будто оправдывались друг перед другом. Общая суть их аргументов была примерно такова. Зачем лишние деньги тратить на маникюр? Я была просто в шоке, потому что считаю, что женщина всегда достойна оставаться настоящей леди, сколько бы лет ей не было. Да, довольно редко сейчас можно встретить ухоженную пожилую даму, но если такое и случится, лично у меня она вызовет восхищение. Многие женщины в возрасте воспитаны как-то так, что не живут для себя, не живут в свое удовольствие. Вся их жизнь – это сплошные бытовые обязанности, уход за мужем, детьми, внуками, бесконечные сериалы да лавочные обсуждения всех и всего. Лично я не хотела бы оказаться в таком положении. Мне доставляет огромное удовольствие ухаживать за своим внешним видом, а потом слышать комплименты и видеть восхищенные взгляды. А вот Елена думает иначе. Маникюр? Зачем мне маникюр в мои годы? Я от него краше не стану. Он меня не спасет. Многие думают, имеет ли смысл делать маникюр после 60? Моложе от этого мы не станем. Красивее? Может быть, но совсем немного. Да и что, если красоваться не перед кем? Зачем пожилой женщине эти изыски и расточительства? Мне стало как-то грустно, и я задумалась. Почему наши женщины так себя не любят? Привыкли пахать за троих, готовить, обстирывать, убирать. Привыкли жертвовать собой. А вот о себе заботиться не привыкли. И в 60 лет считают себя старухами, когда в развитых странах это считается средним возрастом, когда жизнь по-настоящему бьет ключом. Детей вырастили, карьеру построили, денег заработали. Когда жить, если не сейчас? Так нужен ли маникюр в 60 лет? Чтобы делать маникюр, не обязательно обладать для этого подходящим возрастом или большими деньгами. Это просто регулярный ритуал ухода за собой. Ведь женщина в любом возрасте остается женщиной. Так почему бы не оставаться ухоженной? Поход к мастеру раз в 3 недели вряд ли кого-то разорит. С каким интересом и приятным удивлением мы смотрим на пожилых женщин, которые и одеваются со вкусом, и за прической своей следят. А на ухоженные руки дам любого возраста смотреть особенно приятно. Маникюр и украшения говорят о хозяйке, наверное, больше всего. Руки же все время на виду. Не зря маникюру посвящено множество фраз известных людей.
Без красивых ногтей не бывает ухоженных рук. Красивые руки – признак настоящей леди. Эммануэль Пиар. Быть красивой легко. Главное следить за ухоженностью своих ногтей. Сара Джессика Паркер. В маникюре качество ценится выше экстравагантности. Лучше выглядеть достойно, чем роскошно. Мэдилин Стоун. Ваши красивые руки скажут намного больше о вашем стиле без единого слова. Кристиан Диор. Все в ваших руках, поэтому ногти на них должны быть в полном порядке. Коко Шанель. Всякая женщина, у которой длинные ногти, достойна любования ими. Марлон Брандо. Вы не одеты идеально, пока на кончиках ваших пальцев нет хорошего маникюра. Дженнифер Лопес. Девушка без красивого маникюра, как ночь без звезд. Тэмми Теллер. Девушка бывает беззащитной только 5 минут после маникюра. Донателло Версаче. Для женщины различать миллиарды оттенков – это такое горе. Приходишь на маникюр, а там 20 вариантов розового, но не такого, как ты хочешь. Вивьен Ли. Если вас поразила красотой какая-то женщина, но вы не можете вспомнить, какой у нее был маникюр, значит, он был идеален. Коко Шанель. Женщина с ухоженными руками чувствует себя увереннее. Мэриан Кейс. Женщине для счастья нужно 3 вещи: маникюр, муж и все остальное. Синди Кроуфорд. Жизнь – несправедливая штука. Гель-лаков так много, а пальцев недостаточно. Марлен Дитрих. За деньги не купишь счастья, зато с ними можно сделать чертовски красивый маникюр. Коко Шанель. Иногда свежий маникюр может сказать больше, чем слова. Луиза Порсон. Когда все идет наперекосяк, я просто повторяю себе, что нужно чаще делать маникюр. Саванна Гатри. Когда мои ногти в порядке, я более динамична. Мэриан Кейс. Красный лак на ногтях и легкая улыбка на губах. Жизнь – эта женщина бросает тебе вызов. Луиза Порсон. Красный маникюр – самый простой способ громко заявить о себе. Коко Шанель. Маникюр – любимый женский способ восстановления душевного равновесия. Тэмми Тейлор. Маникюр – способ признания в любви к самой себе, трепетный и такой действенный. Роуз Бирр. Маникюр – это банальное желание женщины выглядеть красиво до кончиков ногтей. Коко Шанель. Маникюр – это безграничная возможность раскрытия индивидуальности и женственности. Линдси Лохан. Многие женские проблемы, перед которыми пасуют лучшие психологи, часто в состоянии решить хороший мастер маникюра. Мэри Маккартни. Неважно, как вы себя чувствуете, улыбнитесь, встаньте, оденьтесь, сделайте маникюр и больше никогда не опускайте руки. Луиза Порсон. Никогда не забывайте о маникюре. Руки – первое, что бросается в глаза после вашего лица. Юлия Ротшильд. Ногти могут многое рассказать о человеке. Когда его жизнь не в порядке, будьте уверены, в таком же состоянии и маникюр. Мэри Маккартни. Секрет женского счастья прост. Заботливый мужчина, новые туфли, маникюр и подруга. Барбара Брызга. Твои руки говорят о твоем стиле, не произнося ни слова. Тэмми Теллер. Твой маникюр – отражение тебя. Хелена Картер. Ухоженные руки – как точка в конце предложения. Они завершают ваш образ и делают целостным. Прамал Кьюринг. Хороший маникюр – хороший повод лишний раз почувствовать себя богиней. Деми Ловато. Я не лентяйка, я эстет. Вид красивого маникюра мне нравится больше, чем вид прополотых грядок. Скарлетт Йоханссон. Если женщина ценит и любит себя, то это проявляется в ее внешнем виде. Тогда с ее внутренним миром порядок, она уверена в себе, и окружающие это чувствуют. И неважно, 30 ей лет или за 60. В любом возрасте можно чувствовать себя хорошо и наслаждаться жизнью. Поделитесь своим мнением в комментариях и не забудьте подписаться на мой телеграм-канал. А я благодарю вас за лайки, репосты и отзывы. До новых выпусков. Пока!